Вы только посмотрите на это прекрасное Южное море. Хотели бы себе такой вид из окна? Тогда знакомьтесь. Жилой комплекс, который так и называется, Южное море. На данный момент из 5 домов построено уже 3. За моей спиной находится корпус номер 3, с парковки которого открывается такой чудесный вид. А какой вид открывается с квартиры, вы бы знали. Обязательно приходите, я вам покажу. Дальше. Вот этот комплекс, который вы наблюдаете, это корпус номер 1. Он находится сейчас на стадии предсдачи. До конца года обещают ввести в эксплуатацию, и тоже можно будет уже заезжать. И за ним, вот там между домиком, самый первый корпус, который был построен, корпус номер 4. Он тоже уже давно заселен и радует своих жителей видами и вообще районом. Кстати говоря, о районе. Район этот называется Приморье.